Почему я не купила Dyson во второй раз? Первое, мой новый пылесос тоже очень легкий, всего 2,2 килограмма. Второе, тоже 2 режима мощности, больше и не надо. Третье, шикарная подсветка, с которой видно каждую соринку. Четвертое, маневренность. Посмотрите, как легко он заезжает под мебель и огибает углы. И легким движением собирает любой мусор. Пятое, действительно нужные насадки для точечной уборки мебели. Шестое, заряд и фильтр. Зарядки хватает на полчаса, а этого достаточно, чтобы пропылесосить целый дом. А многоуровневая система фильтрации — это то, чего мне не хватало в прошлом пылесосе. Вся грязь и пыль остается в фильтре. И последняя, цена на пылесос Atlanta Teja Kea гораздо выгоднее.